сейчас хочу прочитать одно из своих самых стихотворений, точнее даже попытаться его спеть. На бытие певицы не претендую, просто так захотелось души. Муж пришел домой и удрых, устаю, бедняга, в песцы. Я сижу, пишу этот стих с мыслью об энергии ци. Вот пойду я в горы пешком, встречу в горах гуру гурьбу. Может быть, сумеют бочком вывернуть такую судьбу. Знаю, гуру любят гурить, гу-гури-бури-бори-бы. С ними хорошо говорить, либо об изгибах судьбы. Либо уйти из себя, либо питание любви. Гуру любят только любя, гуру это вымерший вид. Гуру это красная книга, гадам и гадючим усе. Менее будешь с ними без них, более будет радостно всем. Я пойду и съем пирожок, разделив с лосями в лесу. Но покуда спит мил дружок, я его в себе понесу.